Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный, дашь нам днесь. И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Наше повеление ополчаются на избавление наше грозно. Ты же прими молитву сию. Радуйся, ангелов, на спасение наше посыло. Великую и многую помощь
помощь Твою сердечно Тебя призывающим, и наставляются тем петь и Сыну Твоему непрестанно. Аллилуйя! Дарова Сын Твой, избавительницу бедствующим, тем же поем Тя ситцем. Радуйся, бедствующих мати, радуйся, страдающих утешение, радуйся, болящих исцеление, радуйся, ненадежных надежд. Ти на помощь и спасение миру, и нас в бедах погибающих, и кто Тобою не избавлен бысть, и кто не поет Сыну Твоему. Аллилуйя! Непостижимую любовь к роду человечу, кая воздыхание не прияло иси, какие слезы не отерло иси, и к огонь не принудило иси призывать и тя, тем же прими от нас похвалы сия. Радуйся, бедствующий, скорое услышание, радуйся, погибающих, известное спасение. Те наны, спаси, убо нас погибающих, спаси, избавительница наша, бурю погибельную на земле укротившего, показующая нам и приемлющего нашу песнь. Аллилуйя! Человечести и роды, всю Твою христианам дивную любовь и Твое мощное избавление их от всяких находящих на ней лютых, научившись петь и Тебе. Радуйся, человеческого рода, обет избавления. Подобящийся мрак и темноту в грехолюбивых сердцах разгоняешь, да во свете Твоей любви узрит Господа и воспоет Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя!
видишь, люди расисти Твое нечаянное от многоразличных бед избавление, радостно поют Тебе ситце. Радуйся, бедах наше помощнице, радуйся, скорби нашей подъятие, радуйся, печали нашей когнание, радуйся, скорби нашей утешение. Исцеление, утешение, обрадование и спасение Тобою от бед, и поют Твоему высокодержавному Сыну. Аллилуйя! Свет спасения во мгле погибели, окруживший нас, и настави петь и Тебе, Владычице. Радуйся, брат душ наших просвещающая, радуйся, смугликовную употребляющая, радуйся, светом радости души. Хотящим нам конечному отчаянию предатися, отвсюду бедам належащим, по мыслихам о Тебе, Избавительнице, и ободрихомся, и утешихомся, поюще Сыну Твоему. Аллилуйя! Милость свою, поддержавную руку твою нас восприимши, и отсюда вопием ти, Богородице. Радуйся, царица державная, радуйся и нас под твою державу восприявшая. Радуйся, защиту твою томящиеся бесчисленных, внезапу спасение и избавление получают от Тебе, поющие Богу. Аллилуйя! Скорбей все, обуреваемые несчастье бурею, придите к доброму пристанищу и нашему поможению, покрову Девы Избавительницы, вопиющее.
существо человеческое хвалит тебя, все воспевают тебя многоразличное избавление им несущую, вместо печали радость подающую, поющую Сыну Твоему и Богу. Аллилуйя! Безумеша, видящий Твое скорое, чудесное от бесстраждущих избавление, и умолкоша нам поющим тим. Радуйся, чудесы мира удивившая, радуйся, чудесы нас укрепившая. Хотя всяку душу человечу, всею любовью печешися о ней, донде же научишь ее петь и Сыну Твоему. Аллилуйя! Христианские хранящая, и всякую душу от врагов ограждающая, явися икона Твоя, Избавительнице, в мире православном и чудесы прославися, себе людям Божиим воспевающим. Радуйся, наставница наша. Приносим Ти, Владычице, Тобою избавленные, Тобою паки радость обретшие, и Божественному Сыну Твоему поющие радостно. Аллилуйя! Сияющим светилом лучезарным во мраце греха явися нам, икона Твоя, Избавительнице, наставляющая нас петь Тебе. Радуйся, земледелец,
Благодать от иконы Твоя, Избавительница текущая, исцеление струи подающая и сердца весельем оживляющая, побуждает всех волею петь и Мать, и Сыну Твоему, и Богу. Аллилуйя! Твоя бываемая, воспеваем наипаче воскресение Анастасия отрока и воспевающе поем. Радуйся, мертвых воскрешающую, радуйся, умершие сердца оживляющая, радуйся, смерти наша Мати, умилосердися ныне и помилуй в лютых и безысходных сущих на скорбях избавляющие. Научи нас сердечно воспевать и Богу, прощающему нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вселюбимая наша Мати, умилосердися ныне и помилуй в лютых и безысходных сущих на скорбях избавляющие. Научи нас сердечно воспевать и Богу, прощающему нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вселюбимая наша Мати, умилосердися ныне и помилуй, в лютых и безысходных сущих на скорбях избавляющие. Научи нас сердечно воспевать и Богу, прощающему нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мати наше повеление ополчаются на избавление наше грозно. Ты же прими молитву сию. Радуйся, ангелов на спасение наше посылающая. Радуйся, царице горних чинов небесную и помощь нам дарующая. Радуйся, воинству, Матерь Сила.
Пресвятей Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии, со умилением сердец помолимся. Мати Божия, помощи наша и защиту, присно буди нам избавительница, на Тя бо уповаем и всегда вседушно Тя призываем, умилосердися и помози, пожалей и избавь, преклони ухо Твоей наши скорбные и слезные молитвы прими, и яко же хочешь и успокой и обрадуй нас, любящих Твоего возлюбленного Сына, Ему же слава, честь и поклонение, с Отцем и Святым Духом во веки веков. Аминь. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истения Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Бога Отец и Акима и Анны, и всех святых своих, помилует и спасет нас, яко благо и человека любит.